Я вас больше не люблю. Ничего не случилось. Жизнь случилась. Я не думаю о вас ни утром просыпаясь, ни ночью засыпая. Ни на улице, ни под музыку. Никогда. Если бы вы полюбили другую женщину, я бы улыбнулась. С высокомерным умилением и задумалась с любопытством о вас и о ней. Все, что я чувствую к вам, легкое волнение от голоса и то общее творческое волнение, как всегда в присутствии ума партнера. Ваше лицо мне по-прежнему нравится. Почему я вас больше не люблю? Зная меня, вы не ждете, не знаю. 2 года подряд я мысленно в душе своей таскала вас с собой по всем дорогам, залам, церквам, вагонам. Я не расставалась с вами ни на секунду. Считала часы, ждала звонка и лежала как мертвая, если звонка не было. Все как все и все-таки не все как все. Вы первые перестали любить меня. Если бы этого не случилось, я бы до сих пор вас любила. Ибо я всегда люблю до самой последней возможности. Сначала вы приходили в 4 часа, потом в 5 часов, потом в 6, потом в 8, а потом вовсе перестали. Вы не разлюбили меня. Вы просто перестали любить меня каждую минуту своей жизни. И я сделала то же. Послушалась вас. Как всегда. Вы первые забыли, кто я.